Я с детства дружил с ветрами, но был среди них один. И длинными вечерами я слушать его любил. Зачем ты живешь на свете? Я ветру вослед кричал, но ветер не отвечал. Но ветер не отвечал. Прости мне, что я не весел, что часто грущу в ночи. Отвык я от старых песен, а новых не разучил. Не ты ли опять под вечер мою колыбель качал? Но ветер не отвечал. Что стало теперь с тобою? Что будет теперь со мной? Дай я тебя успокою, и ты меня успокой. Узнаешь ли ты при встрече того, кто тебя позвал? Но ветер не узнавал.